Теремок ТВ. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Кукла. Топ, топ, топ. Здравствуй, Нюшенька. Здравствуйте. Познакомишь со своей куклой? Это Пупсик. Здравствуй, пандочка. Привет. Кого-то мне твои куклы напоминают. Это актеры. Ого, да это целый кукольный театр. Покажешь нам представление, пандочка? Ага. Жила-была Нюшенька. Смотри, Пупсик, интересная сказка. Нюшенька любила гулять. Видишь, Пупсик, это я. Как-то раз Нюшенька пошла гулять с Пупсиком. Ой. Это мой Пупсик. Отдай, мне нужно для сказки. Вот, Нюшенька пошла гулять с Пупсиком. Гуляли-гуляли и встретили свою лучшую подругу Пандочку. Ура! Нюшенька, что случилось? Хотя я, кажется, понимаю, отчего Нюшенька плачет. А ты, Пандочка, догадываешься? Нет. По-моему, кое-кто Нюшеньку обидел. И теперь хорошо бы ему извиниться. А кто ее обидел? Давай вспомним, как все было. Нюшенька гуляла с Пупсиком. А что было потом? Потом пришла Пандочка. Ха-ха! Отдай мне твоего Пупсика! У меня был Пупсик. Пандочка забрала его. Мне очень-очень-очень грустно. Ой. Не знаю. Нюшенька, а ты знаешь? Дальше было так. Прости, Нюшенька. Вот твой Пупсик. Ты хорошая пандочка. Хочешь поиграть с моим Пупсиком? И все стало хорошо. Извини, пожалуйста, что я забрала твоего Пупсика. Ничего, мы больше не сердимся. А кто это мы? Я. Я рада, что девочки помирились. Как же хорошо уметь извиняться и уметь прощать. Извините. Так бывает, мы порою обижаем даже тех, кого серьезно уважаем, даже тех, кого признаться обожаем. Мы случайно, ненароком обижаем. Чтобы исправить это, вы не голосите и к соседям за подмогой не бегите. И врачам, ребята, тоже не звоните. А скажите, говорим мы не напрасно. Извините. Извините, и на небе снова ясно. Извините. Если вы его от сердца говорите, может, многое исправить. Извините. Извините, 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 извините. Может, многое исправить, извините.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Зубастик. Здравствуй, крошик. Учишься петь? А вот и нет. Здравствуйте. Про что же твоя книжка? Про доктора. Я теперь тоже доктор. И кого же будем лечить, уважаемый доктор? Ёжика. Ёжик, постой. А давай лечиться. Ну, у меня ничего не болит. Плохо. А у ням-няма? Ну-ка, ну-ка. Ёжик, твой ням-ням очень болен. Он? Нет, он как улыбается. Я веселый ням-ням. Больные бывают разные. Ну-ка, ням-ням, открой рот еще разочек. Вот, видите? Я ничего не вижу. Это очень плохо. Там должны быть зубы. У него болезнь беззубия. Он же малыш, зубы еще не выросли. Не волнуйтесь, мы их вырастим. Помогайте. Мажьте клеем здесь. Какой он стал красивый и здоровый. Ура! Я больше не ням-ням, я зубастик. Спасибо, доктор, вы волшебник. Нет, я стоматолог. Кто-кто? Стоматолог – это доктор, который лечит зубы. Держи, зубастик! Не забывай чистить свои красивые зубки. О, я тоже хочу щетку. Доктор Крошик, посмотри мои зубы, пожалуйста. Какой все-таки хороший доктор-стоматолог. Идем к стоматологу. И у мишки, и у зайки, и у пчелок должен быть знакомый доктор-стоматолог. Веселее и добрее докторов на свете нет. Потому что стоматолог – это доктор-зубковед. Мы сегодня в гости к доктору пойдем и ему зубную песенку споем. Зубик раз, очень рады видеть вас. Зубик два, познакомимся сперва. Зубик три, пи-пум, доктор, всех нас посмотри. Доктор, всех нас посмотри. Зубик раз, пи-пум, очень рады видеть вас. Зубик два, пи-пум, познакомимся сперва. Зубик три, пи-пум, доктор, всех нас посмотри. Доктор, всех нас посмотри. Открываем шире рот, шире рот, как веселый бегемот, бегемот. Чтобы доктор зубки наши разглядел и со всеми познакомиться успел. Зубик раз, пи-пум, очень рады видеть вас. Зубик два, пи-пум, познакомимся сперва. Зубик три, пи-пум, доктор, всех нас посмотри. Доктор, всех нас посмотри. Зубик раз, пи-пум, очень рады видеть вас. Зубик два, пи-пум, познакомимся сперва. Зубик три, пи-пум, доктор, всех нас посмотри. Доктор, всех нас посмотри.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! На помощь! Здравствуй, барашек! Я не барашек, я отважная черепашка. Я побеждаю злых акул в море. Здорово придумал. Можно позвать друзей, сделать целое море и поиграть в него вместе. Я их потом позову, когда море сделаю сам. Сам? Мне помощь не нужна. Это волны. А это... Водоросли. Очень похожи. Друзья могли бы помочь? Я сам. Рыбка. И с этим сам справишься? Да. Серьезная хищница. Ну что, зовем друзей? Еще рано, море не готово. Вот, в море нужны скалы. Сейчас я их достану. Малыш, коробка большая и тяжелая. Сейчас тебе точно нужна помощь. Не нужна, я отважная черепашка. Ой, доигрался. О, ребята, на помощь! Малыши, бегом сюда! Помогите черепашке! Что случилось? Кому помочь? Мне! Вытащите меня, пожалуйста! Спасибо! Никакой я не отважный! О, какая зубастая! А это кто все сделал? Барашек, ты? Да, это море сделал барашек сам! Барашек, а можно в твое море поиграть? А поможете мне со скалами? Как же я горжусь нашим самостоятельным барашком. Я сам. И кто же это сделал? Это я сам. Очень красивая улиточка, барашек. Я сам сам подпрыгну к небесам. Сам сложу игрушки, сам помою ушки. Сам отвечу, сам спрошу, сам коленку почешу. Я сам. Наш малыш хочет все делать сам. Это очень хорошо. И он хочет сам наливать чай, горячий. Горячий, пожалуй, рановато. Но он может быть главным по наливанию сока. А если он сам хочет перейти дорогу? Одному дорогу переходить нельзя. Зато он может сам перевести через дорогу маму, если мама боится. Правильно, барашек. О, как замечательно, вот как замечательно. То, что любишь делать ты все самостоятельно. Есть такой секрет, дружочек, его видно по глазам. Интересно делать очень то, что делаешь ты сам. Сам. Я сам. Сам подпрыгну к небесам. Сам сложу игрушки, сам помою ушки. Сам отвечу, сам спрошу, сам коленку почешу. Я сам. Я сам.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Упрямится. Доброе утро, малыши. Доброе утро. Здравствуйте. Привет. Нюшенька, а ты почему не рисуешь с друзьями? А я не хочу. А хочешь, мы тебя нарисуем? Не хочу. А Бубу? Не-а, и Бубу тоже не хочу. Но тебе же нравится рисовать. Нет, не нравится. Что это с Нюшенькой? Кажется, сегодня наша Нюшенька немного упрямится. Да, я упрямится. Не хочу и не буду. Нюшенька, а к друзьям хочешь? Не хочу! Ну и правильно, лучше одной посидеть, поскучать. Нет, не хочу скучать! Не хочу без друзей! Ёжик, барашек! Что, Нюшенька? Буба хочет с вами покататься. А ты? И я. Я хочу! Добро пожаловать на борт! Смотри, вот весло! Давайте вместе! Ура! Хорошо, что наша маленькая упрямица решила больше не упрямиться. Да, малыши? Да! Не хочу. Пандочка. Пандочки тут нет. У нее два глаза, у нее два уха, и зовут ее ребята просто не хочуха. У нее два уха и курносый нос, и ответы есть всегда на любой вопрос. Хочешь погулять? Не хочу. Хочешь поиграть? Не хочу. Хочешь поболтать? Не хочу! Так отвечает. Так отвечает. Не шучу. Зеленука тоже не хочу. Не хочет гулять. Бывает. Но мы его все равно любим. Правда? Правда. Зеленука, мы понимаем, что тебе не хочется. Но нам очень нужно на улицу. Кого ты хочешь взять с собой? Пандочку или мячик? У нее два глаза, у нее два уха. Не зовем ее мы больше не хочуха. Даже не хочухе хочется играть. Вам она на все вопросы будет отвечать. Хочешь почитать? Да, хочу. А порисовать? Да, хочу. Может помолчать? Да, хочу. Так и будет отвечать. Правда, не шучу.